Друзья рыбаки, всем привет! В этом видео мы поговорим о современных технологиях, а именно о том, как можно себя обеспечить полноценной электроэнергией в любом месте, где бы мы ни находились. Например, на рыбалке, в походе, в общем, вдали от цивилизации. И технологии очень быстро сейчас развиваются, они стоят на месте. И если раньше у нас на рыбалке из электрооборудования максимум был только фонарик, то сейчас различных девайсов такое количество, что, например, нам на 2-3 дня рыбалки уже не хватает даже вот таких 3 мощных пауэрбанков. А если речь идет о каком-то более длительном периоде, то здесь я уже вообще молчу. И вот совсем недавно я листаю ленту Фейсбука и чисто случайно натыкаюсь на вот такой вот интересный девайс. Меня он почему-то сразу заинтересовал. Я, естественно, зашел на сайт, прочитал все характеристики, прочитал описание. Затем, по традиции, зашел на YouTube, пересмотрел абсолютно все видео с этим девайсом. И понял, что это как раз то, что мы так долго искали. А особенно, когда я увидел, что там помимо привычных USB-портов, как в пауэрбанке, еще и есть полноценные розетки на 220 вольт, так я, конечно, вообще был шокирован. Представляете, сидишь в лесу и можешь полноценно использовать, так же как и дома, в принципе, любые электроприборы. Признаться честно, раньше я никогда не видел такого устройства, даже не знал о его существовании. Собственно, так же, как и все мои знакомые рыбаки, которым я потом о нем рассказывал. И поэтому, кто еще не в курсе, держите видеообзор. Сейчас я более подробно все покажу и расскажу. Уверен, что большинству из вас это будет очень интересно. В общем, перед нами находится портативная зарядная станция от компании EcoFlow. Вообще у EcoFlow есть два основных направления. Это серия зарядных станций River и серия Delta. Серия River это такие более портативные, более компактные зарядные станции. Они больше предназначены для бытового использования. Ну и также за счет компактности их можно брать с собой. А серия Delta это уже такая более серьезная серия, больше предназначена для каких-то промышленных масштабов, там для каких-то выездных строительных бригад, для подключения мощного инструмента, там для питания целых домов и коттеджей, то есть там уже мощность измеряется в киловаттах. Поскольку в первую очередь нам станция нужна для рыбалки, мы выбрали, соответственно, станцию серии River. Она, как я уже сказал, компактная. В данном случае это у нас станция River Pro. У нее емкость 720 ватт-часов. Например, у зарядных станций River, просто River без приставки Pro, емкость 288 ватт-часов. У River Pro, у этой станции 720 ватт-часов, что ровно в 2,5 раза больше. В общем, не будем долго рассказывать, давайте посмотрим. Комплектация здесь максимально простая. Здесь у нас идет вот такой вот защитный мягкий материал, в котором находится коробочка. И в этой коробочке лежит инструкция и абсолютно все кабеля, которые можно подключить к этой станции. Ну и вот, собственно, сама станция. Вот так вот она выглядит. Ну и сейчас я вам покажу, какие же здесь есть разъемы, что вообще она умеет, что она может. Значит, основные органы управления этой станцией располагаются на передней панели. Здесь все очень грамотно сделано, все разбито на секторы, также все подписано и, соответственно, интуитивно понятно. Значит, сразу нам в глаза бросается большой информативный дисплей. Давайте его сразу включим. На дисплее максимально вся информация понятная. Здесь вот указано, сколько часов может станция работать с тем устройством, которое к ней сейчас подключено. Ну, например, мы подключаем образно там холодильник и сразу видим в часах и в минутах, сколько этот холодильник по времени будет работать от этой станции. Также мы видим
процент заряда станции, в данном случае это 100%. И вот здесь вот у нас можно посмотреть, когда станция заряжается, какая мощность на нее подается. И, соответственно, вот эти нижние нолики, это какую мощность станция выдает тому устройству, которое к ней подключено. Теперь здесь еще есть вот такой вот фонарик. Он имеет 3 режима. Тусклый, более яркий и для экстренных случаев фонарик мигает в режиме SOS. В принципе, полезная штука. Фонарик хоть и маленький, но я так в темноте проверял, бьет он довольно далеко, линза стоит хорошая. Также здесь есть USB выходы. Один есть выход USB Type-C, причем мощностью этого выхода целых 100 Вт. Если в вашем устройстве есть Type-C, пожалуйста, можно заряжать. Например, MacBook'и, ноутбуки от Apple, у них, я знаю, что они запитываются от Type-C, то есть, пожалуйста, можно подключить в этот разъем ноутбук и пользоваться где-нибудь на природе, ну или дома, если отключили свет. Также есть 2 обычных стандартных USB разъема, и еще есть отдельно разъем тоже USB с быстрой зарядкой. То есть у кого телефон с быстрой зарядкой, можно подключить сюда, и он будет заряжаться так же, как от штатного блока питания, который шел в комплекте с телефоном. Здесь вот отдельный сектор, это такой, скажем, 12-вольтовый сектор. Здесь есть автомобильная розетка, ну то есть розетка такая, как в автомобильном прикуривателе. Кстати, думал, куда же можно его применить, и реально нашел полезное применение этому разъему. Есть в продаже насосы электрические для надувания резиновых лодок. Так вот, эти насосы работают от автомобильного прикуривателя, но поскольку на машине далеко не всегда можно подъехать к самой воде, поэтому просто берем станцию, принесли поближе к воде, там, где мы будем спускать лодки, накачали лодки, станцию отнесли в машину и спокойно себе поплыли на рыбалку. Поэтому этот разъем будем использовать именно вот так, как я рассказал. И также здесь есть еще 2 таких круглых разъема, я не помню точно, как они там правильно называются, но, в общем, через эти разъемы можно запитывать, например, Wi-Fi роутеры, некоторые модели ноутбуков, различные мониторы. В общем, все, что имеет вот такой круглый разъем, все можно запитывать. Я потом покажу. У меня, по-моему, даже где-то есть здесь в студии такой светодиодный светильничек на 12 вольт. У него как раз вот такой вот разъемчик. Ну и это все отдельно тоже включается. То есть, если вам это не надо, оно может просто отключиться. Так, здесь у нас с правой стороны, получается, находятся розетки 220. Они включаются также отдельной кнопкой. Если они нам не нужны, их также можно отключить. И здесь вот еще такой интересный есть разъем. Этот разъем используется для подключения дополнительных батарей. Да, я еще не сказал, что если кому-то вдруг не будет со временем хватать емкости аккумулятора, который здесь встроен, не нужно покупать еще одну станцию или какую-нибудь более мощную станцию. Можно отдельно купить дополнительную батарею и через вот этот разъем просто подключить. И тем самым нарастить мощность на этой станции. Ну и также еще не показал, здесь есть вентилятор, решетка, и там видно вентилятор есть. Это если станция у нас начинает нагреваться, если к ней подключено много приборов, она автоматически сама себя охлаждает. Скорость вентилятора регулируется тоже автоматически. Ну и с левой стороны такая вот есть крышечка. Здесь у нас есть разъемы для зарядки самой станции. Значит, приблизились, можно сказать, к самому интересному. Данную станцию можно заряжать 3 разными способами. Первый способ
самый быстрый это зарядка от обычной домашней розетки 220. Кто сейчас стоит, просто присядьте. Чтобы вы понимали, от розетки 220 эта станция от 0 до 80% заряжается ровно за час. Я уже успел эту станцию погонять, то есть испытал немного, и это реально действительно так. От 0 до 80% заряжается за 1 час. От 0 до 100% эта станция заряжается за 1,5 часа, как я уже сказал, от обычной домашней розетки. Второй способ. Эту станцию можно заряжать с помощью вот этого вот разъема. Можно заряжать от автомобильного прикуривателя. Когда машина едет, заведена, соответственно, работает генератор и станция заряжается. Очень удобно, если вдруг там не успели зарядить дома, быстро там собирались, спешили, ну вот не успели. Просто пока едете на природу, включили в машине в прикуриватель, и пока вы доехали, она зарядилась. От автомобиля станция заряжается где-то за 5-7 часов, где-то вот так. И третий способ зарядки этой станции, наверное, один из самых интересных способов, также через вот этот вот желтый разъем. Эта станция может заряжаться от солнечной панели. Сейчас покажу, как она выглядит. Солнечная панель тоже от этой же фирмы EcoFlow, они отдельно продаются. Вот так вот она выглядит в таком вот чемоданчике плоском. Совсем не тяжелая, небольшая, при том, что это одна из самых мощных панелей, которые у них есть. Значит, эта панель достается из чехла, раскладывается, сейчас она в сложенном виде, раскладывается, ставится под определенным углом напротив солнца. Чем ярче солнце, тем, соответственно, больше энергии вырабатывает эта панель. И в качестве подставки, чтобы можно было поставить под определенным углом, служит сам вот этот чехол. Там есть жесткая вставка, и этот же чехол выполняет роль подставки для солнечной панели. Подключается станция к солнечной панели и заряжается. Также, что мне понравилось, то, что во время зарядки этой станции тоже можно пользоваться. То есть стоит солнечная панель, к этой станции там подключен, например, какой-то девайс, и получается, что у вас девайс заряжается в то время, как сама станция заряжается от солнечной панели. То есть, по сути, вы когда выезжаете, у вас получается на природе при наличии солнечной панели вообще бесконечная энергия. Можно на рыбалке жить хоть целый год без проблем. Что же касается времени заряда станции от солнечной панели, то здесь все зависит от нескольких факторов. Ну, первый немаловажный фактор — это, конечно же, погода. Многое зависит от того, насколько сейчас чистое небо, насколько ярко светит солнце и под каким углом солнце падает на вашу солнечную панель. Ну и второй фактор — это, конечно же, мощность самой солнечной панели. Они бывают разных мощностей, и, кстати, эти панели можно одновременно в паре подключать к одной зарядной станции. Если вам нужна большая скорость зарядки, большая мощность, можно купить две солнечные панели, между собой их соединить и сразу одновременно подключить к зарядной станции. Но так, если брать в среднем, то от одной солнечной панели станция от 0 до 100% может зарядиться где-то от 5 до 7 часов, где-то вот так. И, кстати, за счет того, что на дисплее мы можем видеть входящую мощность в станцию, то мы, когда подключаем панель солнечную, мы можем ее отрегулировать максимально правильно. То есть регулируем панель по отношению к солнцу и смотрим, в каком положении будет у нас максимальная мощность, максимальная входная мощность на станцию. Вот и все. И, конечно же, слова словами, но я же мог вам рассказать все, что угодно, поэтому лучше, как говорится, один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Давайте посмотрим на практике, что же эта зарядная станция умеет.
Но перед этим я вот сейчас вспомнил, что я не показал комплектацию. Обещал вначале показать. Давайте быстро посмотрим. Ну, в комплектации здесь есть все необходимые провода, как я уже сказал. И инструкция. Инструкция и гарантия. Значит, вот у нас эти бумажки, инструкция. И здесь еще, кстати, есть рекомендации по подключению солнечной панели. И зарядные кабеля. Вот получается обычный такой же кабель, как подключается системный блок компьютера. Это кабель для зарядки станции от сети 220 вольт. Также есть кабель для подключения солнечной панели. Кабель для заряда станции от прикуривателя автомобиля. И вот такой вот кабель, как на большинстве блоков питания, включается в 12-вольтовый вот этот вот сектор. Поэтому вот такая довольно богатая комплектация. Есть сразу все, что нам надо для заряда этой станции. Давайте теперь возьмем несколько устройств и подключим их к этой станции. Посмотрим, как же она работает. Итак, друзья, вот я собрал целую кучу различной электроники, которая у меня была. И сейчас все это дело мы одновременно подключим к нашей портативной зарядной станции. Значит, включаем саму станцию. Сразу включаем все порты. Включим 12-вольтовый порт и 220. Ну, USB порты уже включены автоматически. И теперь все это подключаем. Значит, вот у нас есть эхолот, который мы на рыбалке используем постоянно. Постоянно его нужно заряжать. Эхолот состоит из приемника и самого датчика. Подключаем приемник эхолота. Подключаем датчик эхолота. Так, зарядка пошла. Лампочка горит. Здесь тоже лампочка горит, зарядка пошла. Теперь у нас есть вот такая вот зарядка, которая заряжает одновременно два аккумулятора от вот этой вот экшн камеры. Сразу два аккумулятора, прошу заметить. И тоже подключаем к USB порту. Так, лампочка горит, заряжается. Вот сейчас мы подключили 3 устройства, и они потребляют 4 ватта. Подключаем дальше. Но поскольку у нас здесь больше нет свободных USB портов, я взял такой вот удлинитель. Это обычный удлинитель, где 3 розетки 220 и еще 6 USB портов. И просто его подключим в розетку 220 на нашей станции. И таким образом увеличим количество USB портов для того, чтобы можно было зарядить все остальное. Ну и теперь по очереди дальше все вставляем в зарядку. Вот у нас экшн камера, в ней стоит аккумулятор. Включаем ее. Лампочка желтая загорелась. Зарядка пошла. Сколько там потребляет? 9 ватт. Дальше. Вот у нас есть такой мощный кемпинговый фонарь. Причем фонарь реально очень мощный. Он может там беспрерывно гореть что-то сутки или даже чуть больше. И при этом он еще сам работает как пауэрбанк. От него можно заряжать, например, там телефон. Включаем этот фонарь. 19 ватт все это потребляет. Дальше вот мощный пауэрбанк. 20 тысяч ампер-часов. Точнее 20 тысяч миллиампер-часов. Прошу прощения. Включаем. Зарядка пошла. И, кстати, фонарь тоже вот заряжается, видно. Дальше. Вот еще у нас есть такая USB зарядка для пальчиковых аккумуляторов. Тут стоит 2 аккумулятора типа 3А. Включаем. Сейчас оно тут загрузится. Вот зарядка пошла, пожалуйста. Заряжается. Вот еще портативная USB колонка.
тоже заряжается через USB. Лампочка загорелась, красная там видно. Тоже заряжается. И что у нас там? 31 ватт. Это все потребляет вместе. Еще у нас есть зарядка для большой видеокамеры. Такой вот аккумулятор довольно емкий здесь. И так получилось, что от этой зарядки есть вот такой вот автомобильный адаптер. И мы его тоже сейчас протестируем вот с помощью вот этого порта, где прикуриватель. Загорелась лампочка на самом адаптере. И вот заряжается аккумулятор. 31 ватт потребляет вот это сейчас все. И еще есть у нас такой вот ночничок. Он работает от 12 вольт. И как раз можно будет протестить вот эти вот круглые разъемы, которые я показывал ранее. О, вот светится. Там стоит обычная LED-лента 12-вольтовая. Вот так по кругу. Все у нас заряжается. И того это все потребляет где-то 37 ватт. И если вот это вот будет вот так заряжаться постоянно, то на данный момент оно может заряжаться где-то 21-23 часа. Но оно прыгает, потому что еще зависит от того, что мы тут заряжаем. Ну, считаем вот 23 часа. То есть 23 часа вот это все может заряжаться одновременно. Но понятно, что это все через час уже будет заряжено. Мы это отключим, и там еще останется огромнейший запас энергии на много-много дней. Ну и, соответственно, вряд ли мы будем столько всего заряжать одновременно на рыбалке. Это я просто показываю для демонстрации. Давайте еще, чтобы протестировать 220 розетки, у меня здесь есть электродрель. Мы ее вставим сразу в станцию, так как у нас тут есть еще одна свободная розетка. Вторую розетку занял удлинитель. Так, вот у нас дрель. Заметили, когда я нажимаю на кнопку дрели, то при вот этом всем, что станция сейчас заряжает, и когда работает дрель, пишет 2 часа. То есть реально с вот этим всем дрель беспрерывно может проработать 2 часа. Ну понятно, если на нее будет нагрузка, там скорее всего будет чуть меньше времени, но тем не менее. И давайте еще более мощный инструмент протестируем. Вот болгарка. Ставим в удлинитель. Болгарка вот так вот с этим всем могла проработать целый час. Кстати, включался вентилятор. Нагрузка большая, вентилятор включился, быстро охладил и сам выключился. И готово. Значит, как мы видим, все это работает, все это заряжается. Запас батареи огромнейший. И еще хочу показать одну интересную фишку этой станции. Здесь есть Wi-Fi. С помощью этого Wi-Fi модуля мы можем дистанционно управлять станцией. В принципе, с любой точки мира. Например, станция стоит у нас дома, там что-то запитывает. И мы можем там вне дома зайти посмотреть, в каком состоянии станция, сколько там осталось заряда. Там ее можем выключить или включить. В общем, можно управлять. Сейчас подключим Wi-Fi и я покажу. Ну, в общем, вот мы скачиваем официальное приложение EcoFlow, заходим в него. Здесь я уже заранее подключил, мы видим нашу станцию. Также, если у вас этих станций несколько, здесь появятся все эти станции. Выбираем нашу станцию. И здесь мы полностью можем мониторить, видеть состояние и также можем управлять всеми вот этими портами. Ну, здесь сразу мы видим, что у нас
сколько времени остается, 20 часов 47 минут, вот это все может заряжаться. Это дублируется вот эта информация, которая на дисплее. Также температура даже есть, какая температура внутри станции. Есть заряд в процентах, сколько ватт на выходе у нас сейчас. Вот на выходе 35 ватт. Ну да, это все то же самое, что на этом дисплее. Теперь тут у нас сколько ватт потребляют розетки 220. Ну, сейчас подключен удлинитель, поэтому здесь показывает мощность. Сколько он там потребляет. Теперь 12-вольтовый порт отдельно вот показывает, что вот это у нас потребляет 5-6 ватт. И ниже у нас написаны все разъемы USB по отдельности. Ну, в Type-C у нас ничего не вставлено, потому что у меня нет сейчас такого кабеля. Вот 1 ватт у нас показано на одном USB разъеме, на втором разъеме 0 ватт, но дело в том, что здесь заряжается датчик эхолота, а он потребляет меньше 1 ватта, поэтому он даже реально его не видит. Если включить что-то мощнее, то, соответственно, будет показано, сколько ватт потребляет этот разъем. И еще один разъем потребляет 1 ватт, это у нас на нем заряжается датчик эхолота. Также можно дистанционно включать все эти порты. Вот можно выключить 12-вольтовый порт, 220 можно выключить, и точно так же можно все это включить. Фонариком тоже можно управлять дистанционно. И помимо мониторинга также можно устанавливать дополнительные настройки. Те настройки, которые нельзя выставить с помощью вот этих всех кнопок. Заходим в настройки, и здесь можно поставить любое имя этой зарядки, указать до скольки процентов максимум мы хотим, чтобы она заряжалась. Можно, допустим, поставить там на 80%, кто не хочет до сотни заряжать. Можно выбрать, сколько ампер входной порт автомобильной зарядки. Ну, максимум это 8 ампер. Медленная зарядка от источника переменного тока, у меня это включено. То есть, если мы никуда не спешим, мы просто на ночь ставим его на зарядку дома, и он себе не спеша заряжается. Таким образом, у нас не будет лишний раз он нагреваться, и на медленной зарядке все-таки лучше сохраняется сама аккумуляторная батарея. Дальше режим постоянного тока автоматически. Здесь можно выбирать, откуда, ну, от какого источника мы заряжаем, от солнечной панели или от автомобиля. Ну, здесь стоит автоматом. Звуковые сигналы можно выключить, автоматическая регулировка скорости вентилятора можно включить, можно выключить. Ну, понятно, что лучше, чтобы это было включено. Пусть он сам себе управляет своим вентилятором. Время отключения устройства можно поставить, чтобы оно само отключилось через какое-то время. У меня стоит 12 часов. Время выключения экрана 5 минут. Тоже можно поставить любое время. Кстати, экран можно выключать кнопкой. Только ее нужно не держать, а просто раз, два. Если мы подержим кнопку, то устройство просто выключится. А однократное быстрое нажатие, то экран просто потухнет. Время отключения переменного тока, то есть можно поставить время, через которое отключатся вот эти розетки 220. Ну, дальше там центр поддержки, технические характеристики. Все. И также даже можно обновлять его прошивку. Иногда выходят новые прошивки с какими-то улучшениями, и это можно делать с помощью телефона. Вот такое вот замечательное устройство. Я очень доволен этим устройством. Также, помимо рыбалки, в чем вот самая еще такая главная фишка, помимо рыбалки, это устройство можно отлично применять в домашних целях. Например, если часто отключается свет дома, то мы можем какую-то часть устройств запитать именно от этого аккумулятора. Понятно, что там какие-то стиральные машины или нагревательные приборы как бы вряд ли получится там к нему подключить, потому как он даже не вытянет такую мощность. Но какой-то даже холодильник небольшой может спокойно проработать где-то 8-9 часов. И еще вот лично для меня очень это актуально. Если у вас индивидуальное отопление, стоит газовый котел, то в чем прикол? Если у вас есть газ,
но при этом нету света, соответственно, отопление зимой работать не будет, потому как без света не запустится схема котла, не запустится электроника и не будет работать циркуляционный насос. И поэтому наличие газа вам никак не поможет. Но при этом сам котел тянет совсем небольшую мощность. Ему надо буквально там каких-то, не знаю, там 100 с чем-то ватт для того, чтобы он функционировал именно по электрической части. Вот. Поэтому если свет отключается, эту штуку взяли, подключили котел, и у вас есть индивидуальное отопление. Где-то часов 8-9 с котлом он спокойно может проработать, пока не будет света. Ну и также какие-то другие домашние приборы можно тоже подключать к этой зарядной станции. Там всякие кофеварки, микроволновки, такое тоже можно подключать. В общем, всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал, смотрите много интересного видео. Ссылка на эту зарядную станцию будет в описании под этим видео. Если есть какие-то вопросы, пишите в комментариях. Обязательно всем отвечу. Спасибо за внимание. Всем пока. До новых встреч.